Так. Тут опять меня моя подруга догнала. Мы можем убийца, блин! Ой. Ой. Ну, короче, я на желтом. Я немножко оказалась на красном, потому что я уже прошла эту игру. Так что я вам уже спрыгнула тут на желтый. Да, мне времени понадобилось больше, чем вам. О, господи, мама моя, не горюй. Смотрите, как это приятно выглядит. Звучит оно тоже приятно, но я не могу включить звук из-за сильного снимания для вас. Вон там я уже скоро пройду. О боже, этот сыр вонючий. Надо вот тут. Мне кажется, это эти самые кнопочки, как компьютер, короче. Такие бананчики. Они очень крутые. Больше всего мне нравятся вот эти вот дамплинги, которые высоко. Сейчас я на фиолетовом буду. Так, прохожу. Вон там какая-то девочка, а мою подругу я вообще что-то не вижу. Вон она на баттерах. О, тут пружинка халявная, я ее могу взять? Не, она, наверное, за робобоксы. Котики уже с лазером. Блин, я опять... эти крутящиеся пончики! Я их ненавижу. Так, теперь тополапки. Они в тренде. Ну, в кавычках в тренде. Сейчас уже баттеры, какие-то дамплинги в тренде. Баттеры, я знаю, что они были еще в тополапках. А дамплингов я первый раз, конечно. Какая-то девочка дамплинг берет. Взаимодействовать. Коробочку. О, у меня выпал красный дамплинг. Но мы с вами, да, проходим паркур. О, тут кубики разбиваются. Вы видите, как это приятно выглядит? Это, знаете, это такие вот кубики, которые на скотче. А теперь вернемся в баттеры. Просто посмотрите, насколько они классные и мягкие. По ним просто ходить мечта. Еще есть вот такие вот мягкие штучки. Вот вам сквиш в подарок, вот вам баттер подарок, и вот вам вот такой вот дамплинг.